Предлагаю вашему вниманию чудесный керамический чайник, так сказать, производство советского периода Волгоградского керамического завода. Состояние новое практически, ну только что этикеточки нет. Он сервантное хранение, стоял в серванте. Посмотрите, какой красавчик. Посмотрите, в каком он состоянии отличном. Мы практически не пользовались. Чай из такого чайника будет особенно вкусный. Травяной, черный, зеленый. Цена достаточно приемлемая по нынешним временам. Пожалуйста, пишите, желающие.